Если вы даже еще не успели стрелять, ну сравните плечо. Идите.
еще проиграл, вот как ты так, да. Ты нормально? Интересно, ты поспешишь. Хорошо. Блин. Ну, Кость, ну поддай, ну что ты? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подожди, скажи, пожалуйста, как фамилия? Да блин, я не могу. А? Он говорит, не Лёша, а кто еще молодой играет?
Я не вижу вот это. Не понимаю, что Один 0, вторая 5-1. Да. Чурков, Снежанов, это что? Сейчас, одну секунду, ребята, сейчас. Минут поедем. Руку останавливай, дальше выйдем. 7-1. Хорошо, здесь сыграть, если здесь. А почему вы? Нет, у нас за победу. Я только победу. Году победы.